Доброе утро. У нас в какой-то веке дождь прошел. Дождь такой прям ядреный. Начался с 3 ночи. Общипывается. Линда только, как всегда, бедненькая на стрёме. Эти мокрые. Я вчера аж перепугалась. После обеда малые не приплывали. Господи, Линды тоже не было. Гошка тут крутился целый день. Целый вечер. Раз покормила, два покормила. Думаю, что такое. А они где-то были. Вот. О, попалась. Ой, война и немцы. Ну, наглеют же. Пеструха, ты тоже тут, да? Пеструшка, гуль-гуль. Это болтает. Вот, так что у нас тоже прошел дождь. Сейчас отхватите, ух, отхватите, испытываете. Ну, где-то дождь в горах, наверное, тоже хороший был, потому что смотрю, вода немножко в речке поднялась, и вода мутная идет. Сейчас истекает со всех возвышенностей. Думала, если нет, сейчас солому постелить, им сухой. Сидят, но сидят, пускай сидят. Не буду их трогать. Все, всем доброго утречка. Берегите себя, не болейте.